Всем привет! Испытываем холодильничек. Сегодня забрал. Пришел с Владивостока. Сделал розетку отдельно под прикуритель, потому что у меня только USB, вольтметр. Сделал через предохранитель на всякий случай, потому что как бы жрет он много, холодильник. Сейчас вот как раз плюс 26 в нем. Я его включил. Сейчас посмотрим, как он охладит. Вроде что-то шумит. Через минут 10 сниму результат, сколько будет температура.